Ёбаный в рот. Фу, ебать, я посидел нахуй. Да ну нахуй, я туда не пойду, блядь. Блядь, коленки трусятся. Не видно на камере. Пиздец какой-то. Заваляли, засыпали, суки. Угу. Жаль. Бабочки ебучие, как это они так делали, дебилы, блядь? Что это такое? Что это такое? Ебать. Ой, боже мой. Алло. Кто-то свечки палит, блядь. Везде. По фашистам. Там же стена, блядь, куда там стрелять нахуй?
Хуя себе, блядь. По кому тут стрелять, блядь? Ух, и хуйня, блядь, страшная.